Я всю жизнь живу на съемных квартирах. Но с самого детства мама приучила меня, что если ты съезжаешь, то после тебя должна остаться чистота. Мы по несколько дней генералили квартиру, чтобы оставить мне порядок. Но каждый раз переезжая, я понимаю, что, по-моему, такое правило есть только у нас. И ладно, еще бывшие жильцы. Собственники квартир, дай бог, если пол помоют перед твоим въездом. То уж говорить о мягкой мебели, которая никогда не химчистится. Чудо я не верю, поэтому дома у меня есть домашняя клининговая система. У меня был бюджетный моющий пылесос для мебели, но вот сейчас перешла на хороший. Так выглядит вода после чистки дивана, который мы чистим не впервые. Что говорить о мебели, на которой живут люди годами.